на ближайшие сессии. Да, сегодня вы знаете, что на территории Херсонщины есть леса, рукотворные леса, которые были высажены в 50-е и 60-е годах на территории Херсонской области. Еще мой отец рассказывал, когда он приехал на Херсонщину в 60-е годах, что здесь были песчаные бури. Фактически это было, это, эти леса рукотворные, не для, не для промышленного вырубки леса. То есть эти леса, их задача остановить пески. И сегодня, когда некоторые чиновники, коррупционеры или, как их называют, допустим, вредители государства Украины пытаются вырубать там лес без всяких дозволов, я, ко мне постоянно происходят сигналы от общественников, что останавливают машину, документов нету. Я сегодня обращаюсь ко всей общественности, ко всей громаде Херсонской области. Не будьте безразличны. В будущем я, когда глава областной администрации, не подписал ни одного дозвола, ни одного документа на вырубку леса. Хоть и существует такая программа, как санитарная вырубка леса, но под этой программой санитарной вырубки леса скрываются криминальные экспериментальной криминальной структуры, которые, когда везутся лес, говорят, это вот санитарная вырубка леса. Пока мест не будет урегулирован вопрос именно по санитарной вырубке леса, когда не будет четкого, четкого механизма контроля вместе с общественными организациями, с органами местного самоуправления, я четко вижу, что нет, нет необходимости заниматься даже санитарной вырубкой леса. На ближайшей сессии областного совета будет поднят вопрос о моратории вырубки леса. Сегодня ни в коем случае мы не должны уничтожить тот лес, который посадили наши отцы. И сегодня мы понимаем, что сегодня такая ситуация сожила в стране. И лесники говорят сегодня, что нет финансового ресурса. И прикрываясь, что нет финансового ресурса, занимаются такими вот нехорошими, нехорошими делами. Мало того, сегодня никто, мало не контролируется вопрос те лесные, те лесные угодья, которые находятся вдоль вдоль трасс, это вы знаете, посадки, э, посадки, лесопосадки, также таким же образом вырубаются. То есть, уважаемые жители Херсонщины, если видите на машине, видите, что э, какие-то негодяи пытаются рубить данные лесопосадки, вызывайте полицию. Сегодня на Херсон, вызывайте полицию, звоните 02. И сами не будьте равнодушными, во-первых, фиксируйте. Пишите на областную администрацию, на областной совет данные данные документы, обращайтесь в прокуратуру, я беру данный вопрос на контроль. И то есть мы должны полностью таких негодяев поставить на место. Сегодня просто мы фактически можем уничтожить то, что создавали наши отцы и деды, и леса, и лесопосадки. Фактически могут эти песчаные бури, которые были в 60-х годах на территории Херсонской области, обратно вернуться. Не будьте равнодушными. Сегодня все в наших руках сказали, что нет финансирования по господаме и нет средств на охрану этих лесов у самих лесовиков. Знаете, сегодня нет финансирования, сложное финансирование, есть образование, но тем не менее наши учителя приучат наших деток. Сложное финансирование в медицине, но тем не менее, допустим, медицина существует, работает. Такая же ситуация и с лесным хозяйством. Мы попробуем этого чиновника уволить, который сегодня не пришел на заседание коллегии, который через суд восстановился. Проблема с финансированием, но его невозможно уволить, он просто руками держится за свое кресло. Я неоднократно поднимал вопросы. Министерство ПК подумало, что этот человек не соответствует данной посаде. То есть вы фактически при его руководстве сегодня вырубаются леса на территории Херсонской области. Денег нету, но этого чиновника невозможно уволить, с места сдвинуть. Поэтому тут вопрос еще такой. То есть пусть те финансовые ресурсы, которые сегодня у него также имеют, надо лесники, они же не только должны заниматься контролем леса. конечно могут создавать еще предприятия, которые могут заниматься зеленым призмом. Которые, которые могут э, тот же самый лес есть, э, который высаживать. Есть такое понятие, как энергетический лес. Это лес, который в течение пяти лет выра, выраст, ну, вырастает, и можно его в ту же самую щепу перерабатывать и, и продавать. Но никто этим вопросом не занимается. То есть они сегодня занимаются своими личными вопросами. С одной стороны денег нету, а с другой стороны с места его с этого не сдвинут. Поэтому тут должен быть контроль общественности, должен быть контроль депутатов областного совета. Я надеюсь, что министерство ПК обратит внимание и как-то структуризирует данное направление. Сегодня, по сути дела, многие территориальные органы, которые подчиняются областной, областной власти, они как бы ввиду того, что сложная система управления сегодня государством, кабинет министров, президентская ветка власти, областная администрация, очень сложно некоторых нерадивых чиновников уволить. Поэтому без, без общественности, без э, неравнодушных жителей Херсонщины сложно навести порядок в Херсонской области. Поэтому давайте не будем равнодушными, давайте сегодня данных чиновников ставить на место. И вместе сбегать от из этих